Привет, в общем, нужно снять ролик, показать наш магазин, где он находится, что рядом, показать вход, который правильный. Не тот, куда по ошибке часто заходит, а вот именно правильный. Ну, вы меня поняли. Показать, как у нас чисто, красиво, все разложено по полочкам. Ну и вообще, что у нас можно найти все для ремонта, от какого-нибудь выключателя и до перфоратора там. И вообще, инструмент побольше покажите, прям вот, чтобы много было. И как он красивый, удобный, и в мужских руках особенно покажите. А в конце можно там класс показать. И все, на этом закончить.